Итак, ребята, всем привет! Приветствую вас, то есть Максим Соколов, кто меня знает. Сегодня мы будем вам, то есть, объяснять и показывать, как мы с криптобота будем пополнять кошелечек вот такой. Как вам правильно его назвать по-английски? Поддержка мне написала. Вот. Antarctic Walls называется, то есть давайте я сейчас зайду сначала в криптобот, объясню, как лучше здесь работать, то есть это просто я буду видео показывать тем людям, которые, допустим, ведут финансовую зависимость, то есть как для себя они держат в криптокошельках криптовалюту. То есть давайте у меня сейчас 15 SDT, есть 15.5, я их давайте обменяю. Обмениваться это просто легко. Берем максимально, выбираем выбираем тон. Видите, у вас время идет, надо ловить время, раз. Все, я обменял. Бывает обмен поменьше получается, видите, 1193 рубля. Так, дальше что мы сворачиваем? Давайте мы зайдем сейчас в этот кошелечек. Я вам про него поподробно расскажу сейчас. Давайте открываем. Сейчас я его вам пополню при вас. Как это все делается легко и просто. Пополнять лучше его, конечно, в тоне. Если вы можете ZT обменять на тон или ZT в тоне. Вот видите, у меня на балансе 5 тонн 200. Давайте я сейчас это дело все скопирую и зайду сюда в криптобота, то есть вывести вывожу. Я нажимаю на тон, ввожу адрес и ввожу максималку. Вот ввел максималку. Подтверждаю. Ждем трансляции. Видите, сейчас обновится у меня кошелек. Все, видите, бабки у меня ушли. Получается, здесь много криптовалюты. Видите, уже биткоин 107 тысяч стоит долларов. Сегодня упал 1,67, был до этого 109, вроде 108. Что вот здесь еще можно положить? Видите, другие тоже функции можно. Просто можно любую криптовалюту, что вы будете, ее можно всегда обменять на любую функцию. Вот. Захотели вы SDT обменять на биткоин, пускай она лежит, растет, потому что биткоин скоро вырастет до 200 тысяч долларов, блядь. Тон тоже в скором случае скоро взлетит. Трон может взлететь, он уже стоит 0,282 цента. Получается. Так, давайте мы закроем это. Давайте я нажму на паузу пока и... Ну так, видите, я обновил кошелек свой, то есть у меня 5 тоннов на 1170 рублей, они ушли у меня туда в кошелек. Ушли в кошелек. Вот, ваш кошелек успешно пополнен. Смотрите, сразу как быстро деньги пришли. Баланс 10 тонн. То есть давайте откроем. У вас также должно обновиться бот. Если все вы сделали правильно. Вот видите, все пришло, то есть у меня 2153 рубля на счету. Можно посмотреть, видите, пополнение пришло 5 тонн 37 там с копейками, то есть. Что здесь выгодно? То есть, смотрите, здесь выгодно, можно посмотреть профиль свой, реферальная программа также есть. Давайте вот посмотрим. Честно задаем вопросы, можете написать сюда. Официальный аккаунт, можете почитать все новости здесь. Реферальная система здесь, получается, вы зарабатываете до 30 комиссионных, приглашать друзей, то есть вы, если у вас люди начнут
ну, тратить, вы будете получать 30% от их, то есть покупок в магазинах. Так, главное, скоро появится биткоин, здесь можно ВЗТ также пополнять. Но видите, ВЗТ здесь комиссия получается у нас $2.75. Если СДТ вы будете пополнять в тоне, выбирать, то есть это тоже в кошельках у всех примерно есть. Покупка в супермаркетах можно оплачиваться, видите, сколько покупка в супермаркете, стоит транзакций. 900 СДТ, то есть 1000 у вас лимит в месяц можете утратить спокойно на еду, на одежду, на бензоправках, машину заправлять. Можете истории посмотреть, вот тут все написано, пополнение. Так, опять вышел я. То есть здесь у вас будет нажмите, здесь у вас будет реферальная ссылка, то есть и специальный код для приглашения, его копируйте, потому что без кода человек не перейдет к вам лично вашу, то есть вашу компанию, да, то есть у вас, если людей много, можете рассылать по чатам, и это все работает в России, можно почитать, поддержку сразу отвечать на Telegram, у них есть свои чаты есть. То есть как-то так вот, оплатить вы просто берете, сканируете код, заходите, вот, я сижу на кухне, да, вот просто у вас придете в магазин, штрих-код открываете и, то есть направили, нажали, ждете, пока у вас подтверждение придет, все, денежки, то есть у вас списались, и, то есть здесь хорошо тем, что, то есть считаю, вы будете напрямую с криптокошельков кидать, либо с какой-то биржи, там, я не знаю, либо с какой-то официальной компании, если она выводит в криптовалюте, какую-то часть здесь составлять, либо держать подушку себе финансовую и сюда пополнять, чтобы у вас в месяц выходило траты на еду, то есть там какую-нибудь оплату, может даже коммуналку, я еще не пробовал, конечно, оплачивать по штрих-коду, если будет проходить, еще не было таких видеоотзывов, но надо попробовать будет. Если будет оплачиваться, то вообще это супер. А уже людей, то есть по России, везде даже оплачивают люди в ресторанах, заправках, супермаркетах, где вот есть штрих-коды именно вот этим приложением удобно и четко, то есть и ваши карты не будут блокироваться. То есть вы можете какую-то часть оставлять на карту, какую-то вы можете здесь стратить в криптовалюте. Вообще удобно, супер. Советую вам еще раз кошелечек. Я в Ютубе оставлю описание, как перейти. В принципе, здесь все легко и просто, все написано. Если потыкать, каждый человек разберется, даже пожилой и, думаю, ребенок тем более. Всем удачи, всем пока.